7 октября в Лысковском районном дворце культуры для всех детишек и их родителей состоялся музыкальный спектакль по мотивам русской народной сказки «Летучий корабль». У зрителей в этот день была уникальная возможность встретить своих любимых мультгероев – Забаву, Ваню, Полкана, Водяного, Царя и Бабок-ежик, услышать знакомые с детства песни, насладиться яркими декорациями и отличной игрой актеров. Режиссер-постановщик масштабного зрелища Юлия Кожухарь. Полную версию спектакля вы можете увидеть во вторник на нашем канале в 19:15.